Всем привет, вы на канале Его Джой, меня зовут Егор. Сегодня я вам хочу показать новую самоделку на тему зомби-апокалипсис. Эта самоделка называется Лес. У меня даже есть предыстория. Это семья из 3 человек. То есть вот он отец, его жена и сын. Они после зомби-апокалипсиса пошли путешествовать. Нашли заброшенную военную базу, там своего сына обмундировали, взяли оружие. Вот, и пошли. Дальше они увидели этого полицейского, который отбивался от зомби, и помогли ему. Дальше давайте посмотрим весь рельеф. Я сделал горный рельеф и не очень много травы. Давайте начнем детальный обзор вот отсюда. Тут мы видим заборчики с шипами и зомби, который прикован сюда, к этому забору. Тут был еще один, но он сбежал. Вот он как-то оторвался от наручников и сбежал. Дальше здесь они решили сделать привал. Здесь они срубили дерево, здесь сделали костер и только хотели отдохнуть. Тут же на них напали зомби. Давайте сперва посмотрим вот здесь. Давайте сперва посмотрим их сына. Вот он такой. В мундировании, в шлеме, в бронежилете, с пистолетом и карта у него есть. А также нож. И лицо у него такое брутальное. Дальше давайте посмотрим жену этого, и мать этого сына. У нее ружье, и у нее напуганное лицо. И одета она в фермерскую одежду. Дальше давайте посмотрим полицейского, которого они спасли. Ну, полицейский как полицейский, в очках, в шлеме, в своей форме и с автоматом. Он бежит убивать зомби. Дальше давайте посмотрим на отца. У него есть перчатки, есть военное обмундирование, кепка, повязка на лицо, автомат сзади и мачете. Он ей рубит зомби, вот этого бывшего военного. Также тут есть 2 мутанта. Вот это все обычные зомби, а это есть 2 мутанта. Вот этот, вот я покажу, вот этот вот, это из Next Nights Шустрик. И вот этот вот мутант. Вот этот вот такой головой змеей. И сам он змея. Наш обзор подходит к концу. Повторюсь, эта самоделка называется Лес. С вами был Егор. Всем удачи, всем пока.